Всем доброе утро! Привет, привет! Аня, привет, привет! Танцы, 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 танцы. Всем доброе утро! У нас сегодня понедельник. Смотрите, у нас здесь ремонтные работы, точнее погрузочные работы. Вот приехал кран, стоит машина. И будут грузить такие вот длинные плиты, похожие на столбы. Так что жизнь кипит в Харькове. Почти. Вот так мы с Аней отдыхаем перед прогулкой. Аня сегодня проснулась, кстати, начало 12-го, а заснула вчера в 9 вечера. 11 часов проспал ребенок. Да? Ты 11 часов спала? Скажи да. Да. Мы с Анюткой тут играем. Достали книгу развивающую, вспоминаем ее. Соскучилась Аня за ней, ей все интересно. Обыкновенную книгу тоже достали, смотрит, Аня рассматривает картинки. Еще вот достала ей вот этот вот развивающий, забыла, как он называется, типа центр, куда вот вставлять фигурки геометрические, повторять. Она вставила 2 и успокоилась. Что ты там возмущена? Чем ты возмущена, Аня? Ладно, буду я с ней играть, потому что когда я с ней вовлечена, ей сразу интересно. У нас обед, мы кушаем супчик с Анюточкой. Сейчас покушаем и пойдем гулять. На улице папу встретим, как всегда. В магазин сходим за запчастью для машинки стиральной. Да, Анюта? Итак, мы на улице, наконец, вышли встречать папулю. Да, Анюта? Да? Скажи «да». В общем, сейчас пойдем на площадочку детскую, да? Да, Анюточка. Покатаемся на горочке. И придет наш папочка уже. Все, мы дошли до площадки. Здесь, конечно, мокренько, песок мокренький. Горочки тоже была мокренькая. Я ее протерла, Аня покаталась. В общем, слово паразит мое. Решила своего зайчика отправить в песочницу, Анюта. Скажи, что делать, когда все мокрое? Выгуливать зайчика на поводке. Аня, там папа идет. Папа там идет. Не там папа. Папа сзади. Вон папа. Молодец какая. Жаль, не успела заснять, как Макс только что вступил в лужу. В общем, вот так вот мы покупаем воду. Привозят у нас питьевую разливную водичку. Мама наша пошла в туалет, а мы машем. Пока-пока-пока. Пока-пока-пока. А я сейчас вам, не знаю, Лена говорила, хочу заснять, сейчас показать, где мы вообще идем и какая у нас случилась проблема вчера. Лена меня хотела вчера, чтобы я там красил еще, но у нас случилась непредсказуемая проблема. Если Аня даст заснять. У нас сломалась стиральная машина. Вот этот блочочек, видите, как-то неправильно крутит. Ну, я так думаю, что в нем. Я вскрывал его,
И а там и детская площадка. Она манит этого человека. Я вскрыл, так перевернул машинку. Он стоит вот так, насос. Он снизу стоит, справа или слева. Перевернул машинку, получилось, ну так, на бок. Он стал вот так. Открыл этот клапан, там такой чистый фильтр, вернее, открыл, а за фильтром стоит этот насос. И он через раз крутил, а раз как жужжал. Ну вот сейчас пойдем в магазин. Посмотрим. Мама идет. Мама идет. Я говорю, мама идет, она уже автоматически машет. Руки помыла? Молодец. Молодец. Ты узнала маму, да? Узнала маму? Далека узнала? Вообще-то я хотел, ну так пойдем. Быстрее. Вообще-то я хотел. Ого. Вообще-то я хотел заставить свою жену чуть-чуть постирать вручную. Недельку. Она говорит, что у нее там муж лентяй. А еще я заметил, что мою жену, знаете, там некоторых раздражают, кто-то пьет, кто-то курит. А мою жену раздражает, когда я лежу на диване. Ее начинает нервировать. Вот такие дела у нас. Мы идем, может, папа. Максим же не сказал самого главного, что у нас сломалась стиральная машина. Я уже сказал, уже и показал. Вот хочу показать. Я вчера с одной стороны вам заснял дома, а вот с другой. Гляньте, как стена. И тут ведь люди ходят. Вон, смотрите, как раз идут. А ну стану я топ-ютубером. Как падает стена на человека. У нас поменялся водитель. Водитель личный Ани. Мы идем за этим вентилятором возле центрального рынка. Оно находится в Харькове, чуть-чуть вот там вот. Вот там вот, где книжный рынок, на Рыморской. Между Рыморской и Клочковской. Вот, центральный рынок. Возможно, когда-то мы сюда придем. Да, зайчик? Бурсатский спуск. Мы сейчас, кстати, тоже будем проходить. Не очень там хорошая стена. Ну, вот Бурсатский спуск, мы идем оттуда. Тоже вот проходим такой домик. Ну, снизу вообще нарисовали окна. Заложили USB и нарисовали. А сверху, ну так, еще живой, конечно, но мы уже вот почти на месте. Книжный рынок вот новый. Да, нам вот сюда наверх. Сейчас я заберу коляску и поедем. Аня. Все, мы с Клочковской уходим, заходим. Не знаю, как это улица. Ну вот, что мы нашли. Мы все ищем магазин. А что-то? Фаст. Да, то он. Ой. Тут раньше дом стоял, ты меня запутала, да, он. Так, пока наш папа зашел в магазин, мы его ждем. Это все-таки он оказался. Вдали, смотрите, как здесь выглядит центр Харькова. Это просто стена, а там растет дерево. Вот такие руины. Был бы сам, ну мы уже тут покупали, вот хороший магазин, вот тут находится, есть там все. Вот я купил насос, вот он, новенький. Цена его 230 гривен. Кирпичик новенький, не надо. Адресок прикреплю. Кирпичик дореволюционный. Вот кто-то историческое здание израсходовал. Ну вот там находится Рыморская. А
Я так медленно, даже какой-то пейзажик, и люди забываются. И вот вниз выходим на Клочковскую. Справа будет у нас книжный рынок сразу же. Это кто там будет, может, смотреть, кому интересно, где запчасти на машинку в Харькове. Есть все. Ну, некоторые под заказ, и вообще все. Такие как насосы, мешками, мне кажется, там продают. И у нас есть даже на улице интернет-магазин. Лена сегодня с ними списывалась. Они предлагали какой-то оригинал за 480 гривен. Но Лена им пишет, типа, да не устраивает, дорого. Я посмотрел, 200, там, их цена 200 гривен этим насосом. И они скинули ссылку на этот магазин, говорит, ну тогда идите к ним, у них есть все. Вот книжный рынок. Вот, книжный рынок. Пойдем на переход. Собаки. Не, ну можем пройтись, но там уже все закрыто, как бы, уже 5 часов. Ну пойдем, может магазинчик какой-то. Тем более понедельник. Вот тоже здание наполовинку. Оно типа здание, но оно половинка его. Крыши, ну вот серьезно нет. Все, мы едем. Жарко у нас, потеплело почему-то. Что, давай 5. Дай 5. Давай 5. Еще у нас в среду выходной день, девочка. А завтра короткий день. 14 октября у нас День мужчины будет. Будет День мужчины. Ну что, моя безумная жена ведет меня под этот дом, который сейчас упадет на нас. Какое ты умное слово подобрал. Ну вот, смотрите, руины. Руины. Бежит, бежит. Лена жива. Вот фотомузей. Мы были, ну правда дорогой, чуть-чуть. Но стоит того посетить. Ну как дорогой? Ну дорого. Я не помню, сколько мы отдавали. 90 гривен, по-моему. Я считаю, это дорого для музея. Тоже здание. Вот вход. Недалеко от центра вот спустились от Советской. Мои рыбки идут. Картина. Папа с колясочкой на фоне клумбы за 6 миллионов. Вот. Ночью она горит красиво. Я сейчас хочу забежать быстро в Еву купить шампунь, пасту зубную. И все. Анечка что-то уже засыпает как-то. В общем, надо ей не дать заснуть до дома. Вот как выглядит новое здание БТИ, которое открыли на День города после реставрации. Макс даже снимал это отдельным роликом, но я вам еще его покажу. И трамвайчик. Решили, пока мама пойдет в Еву, Анет погулять. То она и так уже сидит, наверное, час. Пусть хоть походит, ножки разомнет. Да, Аня? Погодка там такое заходит что-то. Разворачивайся, иди сюда, разворачивайся. Куда он ест, я не пойму, он уже начал. Куда он ест? Аня! Аня! Еле ходит.
Пока мама там ходит, а папа пока выбирает маме подарок. Аня нашла себе новое задание. Наезжать папе на ноги. Да, Аня? Ждем маму. А мамы нету. Пока. Бежи. Кричит. Мама. Поехали, Аня. Аня. Анюта. Поехали, поехали. Вот так у нас поливается парк осенью. Следится за газоном. Такие форсуночки. Да я чуть-чуть поснимаю.